Привет, друзья! Сегодня мы поговорим с вами о великой и ужасной испанской медицине. В чем плюсы и минусы бесплатной и частной страховки. Также, что делать в экстренных ситуациях. Расскажу о своем случае, как я воспользовалась бесплатной медициной, когда у меня еще не было карточки ВНЖ. А также, почему у меня такое двоякое отношение к испанской медицине, хотя она считается одной из лучших в мире. Ну что, будем разбираться? Поехали! Друзья, как я уже сказала, в Испании существует два вида медицины – бесплатная и платная. И вот у меня есть две карточки. Вот эта зеленая – это карточка бесплатной медицины от правительства Андалусии. И вот эта золотая – это карточка компании Адеслас. Это частная страховка. Их тут огромное множество, выбирайте на любой вкус. Кто имеет право на бесплатную медицину? Это, конечно же, граждане Испании, также резиденты Испании. Но среди резидентов Испании, я знаю, есть вид такой, без права на работу, но лукративы. И мне кажется, они не имеют права на такую социальную карточку. Если вы относитесь к этой категории, напишите в комментарии. Может быть, я ошибаюсь, и вы тоже можете иметь такую бесплатную карточку. Итак, давайте разберемся, какие плюсы платной и бесплатной медицины. Начнем с бесплатной. Конечно же, самый первый ее плюс, то, что она бесплатная и дешевая. А второй плюс – то, что у вас огромный выбор хороших специалистов и хорошего оборудования в клиниках, то, что в частных не всегда бывает. И эти врачи, которые работают в бесплатных клиниках, то есть в городских, они имеют больший опыт, потому что через них проходит большое количество пациентов. И многие выпускники медуниверситетов, они стремятся попасть именно в государственную медицину. Потому что, во-первых, вы имеете постоянный контракт, что здесь испанцы просто обожают, и это госслужба. Но его получить на самом деле очень сложно медикам, и они так же, как и учителя, постоянно сдают экзамены, которые называются апосессивные, чтобы получить это место. И часто медики то получают контракт на полгода, то на несколько месяцев, то на год, и это на самом деле ужасная ситуация, которая приводит к тому, что люди не чувствуют себя уверенными в завтрашнем дне. Следующий плюс бесплатной медицины, что он дает огромную скидку на покупку лекарств в аптеках. То есть рецепт, который выписали вам в поликлинике или в больнице в городской, он вам дает скидку примерно от 40 до 60%. Пенсионеры имеют вообще громадную скидку, насколько я помню. Там зависит, у всех категорий разные скидки. То есть они могут платить вообще всего лишь 10% от стоимости лекарства. А если человек имеет хронические заболевания, то он может вообще получать эти лекарства бесплатно, либо практически бесплатно, так как ему они жизненно необходимы. Такая большая поддержка испанской медицины нуждающимся людям. Это, например, может касаться диабетиков, может быть, тем, кто болеет СПИДом и такие очень серьезные заболевания. Но какие же минусы у бесплатной медицины? Это, конечно же, громаднейшие очереди. То есть, чтобы записаться к врачу, вам приходится, даже к обычному терапевту, приходится долго ждать. Особенно эти сроки увеличились после пандемии. И чтобы попасть к какому-то узкому специалисту, к окулисту, лору, гинекологу, дерматологу и так далее, вам нужно пройти обязательно через терапевта. То есть, представляете, вы записались к терапевту, ждали там его, например, месяц, даже 2 недели, допустим, недолго или неделю. Но после терапевта, еще только если он посчитает нужным, то он вас направит к другому специалисту. А если нет, то он только своими методами скажет то, что вам нужно выпить. Обычно это ибупрофен и парацетамол. Универсальные 2 лекарства для Испании и вообще для всей Европы, которые лечат абсолютно все болезни. И люди тут здоровые и активные. Поэтому, если вы хотите в городской медицине попасть к какому-то узкому специалисту, вы должны говорить, что вы при смерти, что вам просто ужасно плохо. Что-то болит просто нереально, что вы не можете это терпеть. Я просто слышала от девочек, которые хотели попасть просто на плановый осмотр гинеколога раз в год, как мы привыкли в наших странах. И им приходилось изобретать, что они что-то им очень ужасное чувствуют, что им плохо, иначе они не пойдут. Если просто так, что у тебя все хорошо, а зачем тебе идти к этому врачу? У тебя и так все хорошо, зачем проверяться? Вот это, конечно, очень большой минус, я считаю. То есть в Испании нет профилактики вообще заболеваний. Да, если у вас очень серьезная болезнь, вас вылечат. Испания вообще, мне кажется, один из лидеров стран, которые лечат онкологические заболевания и достаточно успешно.
Но если у вас обычная простуда или там, я не знаю, просто повысилась температура или там сломали палец, это ничего страшного. Выпейте ибупрофен и сразу выздоровеете. На следующий день уже, гарантирую. А еще можно бокальчик вина, вообще идеально. Ибупрофен и бокал вина. И еще прогулки на свежем воздухе около моря. Самое главное. И транквила, но пасанада. Вот этот рецепт испанцев, они же долгожители, там одни из долгожителей в мире. Так что применяйте этот рецепт и не болейте. Ну давайте теперь перейдем к частной страховке. В чем ее плюсы? Это, конечно же, что вы можете попасть к узкому специалисту, когда хотите, и напрямую без терапевта. Единственное, что я заметила, что после пандемии даже на частной страховке вам приходится иногда ждать некоторых специалистов. Да даже и до пандемии, я помню, дерматолога там полгода было ждать. Но я так думаю, это зависит от клиники. Потому что вы смотрите, то есть выбирайте клиники, которые вам нравятся в городе. Там можете прийти, узнать, какие страховки их обслуживают, и выбрать потом вам более подходящую. Минус, конечно, что вам приходится ежемесячно платить за эту страховку. Но обычно цена, я считаю, не сильно большая. Это примерно где-то 50-60 евро с полным покрытием. Читайте внимательно контракт и выбирайте, которая вам подходит, страховка. Я не могу сравнить, у нас страховка от компании фирмы мужа Adeslus, и мы ее не меняли, поэтому плюсы и минусы других страховок я не знаю. В принципе, моя пока на данный момент меня устраивает. И в основном, допустим, в Малаге мы пользуемся знаменитой частной клиникой Quirón, в которой есть 2 отделения в центре города и на окраине города, и, в принципе, многие в основном ей довольны, насколько я знаю. Но также, помимо Quirón, еще частная, допустим, наша страховка Adeslus, она обслуживает и другие клиники. Там есть рядом с побережьем клиника Сан-Антонио, если я не ошибаюсь. Есть клиника также, так она называется, Adeslus в центре города. То есть если в одной, допустим, нет записи на прием, то можно попробовать в другую. Но, допустим, плюс, то что если у Quirón, у него есть отличное приложение электронное, в котором вы записываетесь, не нужно никуда звонить. Хотя не до всех врачей можно сейчас записаться. Бывает, открываешь в последнее время, и нет вообще доступной записи. Но в этом случае вы либо позвоните в клинику, либо приходите на ресепшн, и там вам обычно найдут даты. Либо обычно вас как бы запишут и скажут, то, что когда появится время, они вам позвонят. Такое бывает. А, допустим, если сравнить с клиникой Adeslus частной, то там, допустим, дозвониться достаточно тяжело. Поэтому проще мне было прийти и записаться напрямую, и было достаточно быстро. А вот именно на их сайте запись на прием как-то не получалась. Либо он плохо работает, либо недоработанный. Как-то вот с ним у меня не сложилась судьба, поэтому в основном я пользуюсь именно Quirón. Мне эта клиника нравится. Какой еще плюс частной страховки? Это, конечно же, то, что вы можете делать различные анализы, когда вы хотите, или, например, как чекап годовой и полный осмотр организма, что в обычной государственной клинике вам не сделают. Вам только сделают там необходимые анализы по состоянию здоровья. А такое то, что вы захотели, пошли и сделали, анализ крови, не знаю, анализ витамина D, гормонов и так далее, нет. И здесь нет таких центров, как мы привыкли, что есть центр просто анализов. То есть, когда вы пришли, заплатили, неважно сколько, и сделали, какие хотите. Это делайте вы в частной клинике, приходите и к любому врачу, но лучше, конечно, к терапевту или к какому-то специализированному, и он вас направляет, и вы делаете анализы. Ну, о минусах я уже косвенно сказал. Это, конечно, цена частной страховки, а также оснащение клиник. Государственная клиника всегда лучше оснащена, и врачи государственной клиники имеют больше опыт, чем частная клиника. Не означает, что частные клиники, они плохие. Просто самые серьезные заболевания, как рак или какие-то еще операции, проводятся именно в государственных клиниках. И причем бесплатно. Ну а теперь, перед тем, как рассказать о моем случае, как я воспользуюсь бесплатной медициной, не имея карточки, хочу вам напомнить, что вы можете поддержать развитие моего канала, поставив лайк этому видео и другим, подписаться на мой канал, также отправить ссылку друзьям. Ну а кто хочет стать спонсором моего канала, благодарен за то, что я делюсь такой уникальной информацией, которая не из Википедии, из моего опыта, а также ищу и спрашиваю у испанцев. Оставляю ссылку, переходите, кому это интересно. Ну и продолжаем. Продолжаем о моем опыте. Как только я переехала в Испанию, через неделю со мной случился один инцидент.
я упала с велосипеда, повредила очень сильно палец, и мне нужно было идти в больницу. Конечно же, никакой у меня страховки еще не было. У меня была на тот момент туристическая страховка, то есть я только подала документы на нахождение в Испании. Естественно, их долго ждать. Я получила их буквально только через 11 месяцев после переезда. Так тут все быстро происходит. И мне пришлось обратиться в больницу. К счастью, вот больница, вот я сейчас нахожусь напротив этой больницы. Это одна из главных больниц Малаги. Называется университетский госпиталь Вирхен де ла Виктория. И, к счастью, он находится всего лишь 10 минут пешком от моего дома. Мы пришли в больницу с мужем. Конечно же, я там провела немало времени, 2 или 3 часа. Но в чем плюс? То, что мне там оперативно помогли. Мне сделали все, и рентген, и посмотрел врач. Мне обработали рану, сказали, что делать, выписали лекарства. И это все было бесплатно. Меня, конечно же, когда я зашла именно в сам госпиталь, меня спросили, есть ли у меня карточка. Я сказала, нет, у меня вот есть туристическая. Они записали ее номер, но ничего не происходило. Я связалась со своей страховой, на всякий случай предупредила, но никаких счетов мне не выставляли. И компания просто сказала, что держать, то есть если что-то придет, им написать, но ничего не было. И даже потом прошла еще неделя, я не понимала, все ли у меня нормально происходит с моим лечением. То есть я даже не могла нормально обратиться в поликлинику. Мы пошли на хитрость. Муж записался в поликлинику, как тут называется в Испании, это Centro de Salud или Atención Primaria, по-разному называются эти центры. Он записался под своим именем, мы пришли вдвоем. Врач, конечно, немножко удивился, что именно нужно принимать меня, а не мужа. Человеческий фактор очень развит. Мне все прекрасно осмотрели, причем я помню, что это был врач со студентом, то есть она даже студенту показала, что как делать, все объяснила. Мне все сказали, все у вас хорошо, сказали, продолжайте делать так, и больше я не обращалась. А потом я уже получила через год мою карточку. Ждала ее тоже не быстро. То есть, когда я получила уже карточку ВНЖ, я помню, я пришла подавать документы в поликлинику, чтобы мне сделали эту карточку, и я ждала ее примерно 2 или 3 месяца, точно уже не помню. И она приходит к вам на почту. В Испании все приходит на почту, так же, как и права водительские, которые также у меня первый раз потерялись, и только пришли со 2-го раза. Вот так вот все тут не быстро, к этому нужно быть готовым и относиться к юмору, меньше беспокоиться. Еще я хотела дополнить про бесплатную медицину, что только она имеет право вам выдавать больничный. То есть если вы работаете в Испании, и, допустим, вы пошли в частную клинику, вам там выписали рецепт, не знаю, лечение, но именно сам больничный вам может выдать только городская поликлиника. То есть вы можете прийти с этим рецептом на ресепшн, записаться к врачу, и вам выпишут там больничный. Причем очень интересное название, находиться на больничном на испанском называется «estar debajo», как будто находиться внизу. А когда вас выписывают, вам говорят «estar de alta», то есть как бы вам дают вверх, вас выпускают. И хочу поделиться лайфхаком. Что делать в экстренных случаях? У вас что-то нереально заболела, высокая температура, произошел какой-то случай, и вы не знаете, что делать. Естественно, записи на прием нет на ближайший день, на ближайший час, бывает и на ближайшую неделю. В этом случае все испанцы обращаются в ургенция, то есть это отделение скорой помощи. Но скорая за вами не приедет. Вам нужно идти туда своими ногами, на машине, на такси, как хотите. Скорая приезжает только за теми больными, которые сами не могут передвигаться. Это, к примеру, может быть перелом, там случилась авария, то есть они привозят таких больных, либо когда реально человек при смерти, то есть может быть инфаркт или еще какая-то ситуация. А если у вас просто температура 39, вас никто не повезет. Вам придется идти в ургенцию, ждать там несколько часов, бывает и 5 часов можно там провести, но вам там гарантированно помогут. И когда я говорила про минусы бесплатной медицины, то, что очень сложно дождаться врачей, и получается, что многие испанцы пользуются этой ургенцией даже в каких-то незначительных ситуациях, может быть, при какой-то просто серьезной простуде или еще каких-то, потому что они просто не могут дождаться своего врача и приходится идти в ургенцию. Причем ургенция есть не только в государственных клиниках, она также есть и в частных. Я даже частными чаще пользовалась, потому что там меньше очереди, чем в государственные больницы, и происходит на самом деле не так быстро, то есть вы приходите в это отделение скорой помощи, вас вначале записывают, что у вас произошло, вначале вас могут направить к одному врачу, сказать, он узнает общие симптомы,
Это обычно происходит в государственной клинике. Потом он вас направляет уже более специализированную, может быть, там нужно сделать рентген, УЗИ, и то есть он там по цепочке, то есть вы проходите много кабинетов. В частной клинике обычно, сколько вот я была, чаще всего это напрямую, то есть вас вначале спросили, что с вами происходит, и потом уже направляет конкретный кабинет к врачу. И если он посчитает нужным, что нужно еще, может быть, сделать анализы, еще к другому, то есть все, этим ограничивается. А в государственной чаще больше кабинетов проходите. И также, если вы находитесь, например, дома, или вам нужно вызвать скорую, или просто вообще что-то с вами случилось, для этого существует единый номер в Испании – 112. И если вы плохо знаете испанский, и, естественно, вам сложно говорить по телефону, прошу вас, подготовьте фразы, там, испанский, там, минимум, что я прошу помощи, там, у меня болит то-то, у меня болит живот, у меня температура. То есть запишите основные фразы, если вы знаете плохо испанский, чтобы потом в состоянии стресса вы могли быстро это найти и рассказать врачу, оператору, что с вами происходит. Что если вам действительно нужно, чтобы приехала скорая, что вы могли это оперативно рассказать. И я считаю, это очень важно, заботиться о своем здоровье. Поэтому имейте в виду и запишите номер 112. Также про больничный что хочу добавить. Больничный выписывается тут только взрослым людям. Если у вас заболел ребенок, больничный вам не выпишут. Я уже в одном ролике об этом говорила, и многие удивлялись, что же делать, если мы работаем, а ребенок у нас болеет. Например, если ребенок болеет серьезно и ему нужно находиться в больнице, то ребенка оставляют одного в больнице. Я знаю, что у нас были случаи у нашего друга, когда ребенку было 2-3 года, он находился один в больнице. А папа или мама приходили вечером после работы его навещать. Вот так вот. Это очень странно. То есть я помню, что в России у нас всегда лет до 7 часто то, что родители находились, один родитель находился с ребенком в больнице. Здесь не так. А если у ребенка какая-то несерьезная болезнь, к примеру, температура, простуда, то есть ему не нужно в больницу, на самом деле очень сложно ответить на этот вопрос. Это, наверное, мне кажется, нужно поспрашивать всех испанцев, чем они, что они делают. Может, притворяются сами больными, берут себе тоже больничный. Ну, как часто одна из мер, что они делают, там, дают ребенку парацетамол, ибупрофен, чтобы сбить температуру, потому что в школу нельзя приходить с температурой. Температуру сбили, отправили его в школу, сами ушли на работу. У ребенка, может быть, через 2-3 часа опять поднялась температура. Конечно, это не выход. И очень часто дети тут ходят недолеченные, с соплями, простуженные. Поэтому, если тут болеет, весь класс потом болеет. И это происходит по цепочке. Потом заражают родители. И вот так это все происходит. Это, мне кажется, только нужно принять, и с этим что вы еще можете сделать. Если у вас есть возможность работать дома и посидеть с ребенком, то это, конечно же, выход. Но не у всех есть такая возможность. Или нет там бабушек, дедушек и так далее. Но зато вам могут выдать больничный, если у вас какой-то близкий родственник, это брат, сестра, муж, жена, либо родители попали в больницу, там находятся, то есть вам могут выписать 2 дня оплачиваемых. И вы можете находиться вместе с родственниками. Еще такая особенность, я так понимаю, это вообще во всей Испании, но в Андалусии особенно, вы можете проходить с больным по всем кабинетам больницы. То есть я помню, когда мужу нужно было пойти в больницу, там рассматривался вариант операций, и я ходила с ним, еще родитель, то есть мы всей таким табором ходили по разным кабинетам, общались с врачами, то есть по всей клинике свободно, никаких ограничений, как у нас, что кому-то там нельзя, только там никто ничто не проверяет, здесь это привычно. И, например, очень удивляются девочки, кто там рожает здесь, что уже на следующий день приходит огромное количество родственников, причем могут быть не только близкие, мама, папа, там, муж, могут прийти дяди, тети, может, кого-то вообще увидите там первый раз или второй раз в жизни, и приходит огромное количество, неважно, что вам не до них, здесь так принято. Было только послабление во время пандемии, послабление чисто для нас, для нашего менталитета, что пускали только мужей, а остальных никого не пускали. И еще хочу добавить про декрет. В Испании декрет выдается и мужчинам, и женщинам по 16 недель, то есть примерно это 4 месяца получается. Его должны использовать оба родителя, причем первые 6 недель, то есть сразу после рождения ребенка, должны использовать оба родителя, не прерываясь. А потом они уже могут брать частично, чередовать, там, к примеру, мама 2 месяца, потом папа, то есть так, до года ребенка. Но, конечно же, очень странно смотреть, что в 4 месяца ребенка потом отдавать в садик.
такого маленького. Я поспрашивала своих друзей, у моего мужа, то есть, на самом деле, хоть и такие неприятные условия, то есть, не поддерживают, я считаю, молодых родителей. Никто из испанцев в 4 месяца не отдает ребенка в садик. Возможно, есть там, если не позволяет какая-то ситуация, но у нас тут в Андалусии из наших знакомых никто так не отдавал. И часто там мама оставалась еще где-то, может быть, до года дома с ребенком, то есть не работала. До года там можно еще потом взять неоплачиваемые еще месяца. Оплачиваемые всего лишь 4 месяца, но они оплачиваются по полной, то есть как обычно, если бы вы работали. И также есть нововведение, что с 2023 года будет добавляться каждый год по 2 недели. И к 2026 году говорят, что будет уже у родителей по 6 месяцев оплачиваемого декрета. То есть получается, если бы было, к примеру, мама полгода, папа полгода, то есть уже получается год с ребенком. И это уже более-менее. То есть если сравнить другие страны, я знаю, что во Франции намного меньше недель, там до 2-3 месяцев больничный. Вот в Англии больше. Я читала, что страна с самым большим декретом в Европе, то есть в Европейском Союзе, сколько я помню, это Болгария. Там год и 1 месяц примерно, если я не ошибаюсь. Знаю, что еще на севере, в Норвегии хороший достаточно декрет по сравнению, если сравнивать с Испанией, той же Францией. То есть здесь в системе здравоохранения Испании есть, конечно же, свои плюсы и минусы, и к этому нужно быть готовым. Друзья, я постаралась осветить основные моменты об испанской медицине, платной и бесплатной, о моем опыте. Если у вас остались какие-то вопросы, пишите в комментарии. Надеюсь, это видео оказалось вам полезным, прояснило ситуацию здесь. Теперь вы не растеряетесь. Если вам это видео понравилось, то обязательно ставьте лайк. И до встречи в следующем видео. Адиос, пока!